Ключевому энергообъекту Северной Осетии подстанции Рестон присвоили имя Илиты Дауровой. Илита Даурова – герой Великой Отечественной войны, первая осетинская женщина-летчик, штурмовик Черноморского флота СССР, участница сражений за Севастополь и Кавказ, кавалер ордена Красной Звезды, депутат Верховного Совета Республики. Илита Кирилловна была в числе осетинок, ушедших на фронт в первые дни войны. За отвагу, храбрость и героизм в воздушных боях ее назвали «Смелая Дика», а враги относились к ней с большим уважением. На 82-м боевом вылете ее самолет подбили над Черным морем. Летчице удалось катапультироваться. Даурова лежала в госпитале. После выздоровления продолжила службу во фронтовой разведке Черноморского флота командиром роты разведчиков. В 1944-м после ранения в голову демобилизовалась и вернулась в родную Осетию. После войны Илита Даурова долгие годы работала на благо республики, занимала важные государственные посты. Знаменитая соотечественница ушла из жизни 1 ноября 1999 года и похоронена на Аллее Славы во Владикавказе. 2020 год объявлен годом памяти и славы в честь 75-летия победы над фашизмом. Компания «Россети Северный Кавказ» присвоила 7 энергообъектам во всех регионах СКФО имена героев Великой Отечественной войны. На торжественном мероприятии присутствовали и официальные лица: зампред правительства Ахсарбек Фадзаев, директор филиала Севкавказэнерго Александр Табулов и родственники легендарной летчицы. И сегодня примечательно и замечательно, что именно такой объект назван таким знаменитым фамилиям, знаменитая наша землячка, герой Советского Союза. В нашей республике много знаменитых людей. Так что в будущем необходимо еще нам построить новые знаковые объекты, которым будут присвоены имена вот этих великих людей. Она первая из Дауровых взлетела в небо как летчица. Она первая из Дауровых, которая сбила немецкий самолет. До сих пор в Центральном музее Советской Армии хранятся часы, которые немецкий летчик, сбитый нашей сестрой, подарил нашей сестре. После войны она работала в пригородном районе, заведующей детским садом, председателем сельисполкома, секретарем райкома партии.